Акафист Пресвятой Богородицы в честь чудотворные иконы Ея, нечаянная радость. Избранной от всех родов Божией Матери и Царицы, явившейся иногда к человеку беззакону, воеже отвратите его от пути нечестия, благодарственное пение приносим Ти, Богородительнице, Ты же, яко имущее милосердие неизреченное, от всяких нас бед и грехов свободи, да зовем Ти, радуйся, нечаянную радость верным дарующая. Радуйся, нечаянную радость верным дарующая. Ангели праведных душ и удивившися, егда предстала еси пред Сыном Твоим и Богом, и многим молением ходатайствовала еси о человеце, присно во гресех пребывающем, мы же, очима веры, таликое Твое благоутробие зрящее, со умилением взываем Тесице, радуйся молитвы всех христиан приемлющая, радуйся и самых отчаянных грешников моления не отвергающая, радуйся к Сыну Твоему о них пристательствующая, радуйся нечаянную радость спасения им подающая, радуйся предстательством Твоим весь мир спасающая, радуйся вся наша печаль утоляющая, радуйся Мати всех Бога, озлобленных души утешающая, радуйся житие наше добре устрояющая, радуйся избавление от грехов всем человекам принесшая, радуйся радость всему миру родившая, радуйся, нечаянную радость верным дарующая. Радуйся, нечаянную радость верным дарующая. Видящий Пресвятая, человека аще беззаконно, но на всяк день с верою и упованием пред честною ея иконою, долу повергающегося, и архангельское приветствие ей приносящего, внятый таковаго грешника словословию, да все зрящие Матерь немилосердие, на небеси и на земле вопиют Богу, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Разум человеческий воистину превосходит любовь Твоя к роду христианскому, яко и тогда не пристало еси от ходатайства Твоего о человеце беззаконном, егда Сын Твой показать Тебе язвы гвоздиные, грехи человеческими Ему содеянные, зрящий Тя талика неотступную предстательницу за нас грешных со слезами вопием Ти. Радуйся, заступница усердная рода христианского, от Бога нам дарованная, радуйся, путеводительница наша, к небесному Отечеству нас возводящая, радуйся, верных ограждений прибежище, радуйся помощи всех призывающих имя Твое святое, радуйся всеми презренных и отверженных от рова погибели исхищающая, радуйся тех на путь правый обращающая, радуйся непрестанное уныние и мрак душевный отгоняющая, радуйся и ждившим от недуга ум новый и лучший смысл подающая, радуйся оставленных врачами на своя всемощные руцы приемлющая, радуйся, нечаянную радость верным дарующая. Радуйся, нечаянную радость верным дарующая. Сила благодати преизобиловала тамо, и где же умножися грех, да радуются на небеси все ангели о единим грешнице покаявшимся, поющий пред престолом Божьим, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Имущий к роду христианскому Матерни милосердие,
все мы с верою и упованием прибегающим к Тебе, подаешь руку помощи, Владычице, да все единым сердцем и едиными усты славословие приносит Тиси Цевое. Радуйся, яко Тобой к нам нисходит Божие благоволение, радуйся, яко Тобою и мы има мы вящие к Богу дерзновение, радуйся, яко во всех бедах и обстояниях наших приносишь и Сыну Твоему усердные о нас молитвы, радуйся, яко и наши молитвы приятными Богу соделываешь, радуйся, яко невидимых врагов от нас отгоняешь, радуйся, яко от видимых врагов нас избавляешь, радуйся, яко сердца злых человеку мягчаешь, радуйся, яко от клеветы, досаждения и укоренения нас изымаешь, радуйся, яко Тобою вся благая желание наше исполняются, радуйся, яко много может молитва Твоя пред Сыном Твоим и Богом, радуйся, нечаянную радость верным дарующая. Радуйся, нечаянную радость верным дарующая. Бурю внутренние греховных помышлений, человек беззаконен, молящийся пред честной иконою Твоею, и видев кровь от язд предвечного Сына Твоего потоки, яко же на кресте текущую, поди от страха и с рыданием такого пияшити, помилуй мя, о Мать милосердие, да не преодолеет злоба моя неизреченной благости и милосердие Твоего. Ты бо еси всем грешникам единая надежда и прибежище, преклонися уба на милость, благая Мати, и умоли о мне Сына Твоего и Творца моего, да непрестанно зову Ему Аллилуйя. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Слышавши небожители о чудесным молитвами Твоими спасении их земного гибнущего брата, прославишь Тя, благосердную Царицу небеси и земли, и мы грешней, увидевши таковое подобного нам грешника заступление, аще недоумевает язык наш восхвалить Тя по достоянию, от глубины умиленного сердца нашего воспеваем Тисице. Радуйся, споручнице спасения грешных, радуйся взысканием погибших, радуйся нечаянно грешных радости, радуйся предстательнице к Богу мир от бед спасающая, радуйся, яко гласа молитв Твоих беси трепещут, радуйся, яко ангели сему радуются, радуйся, яко и нас земнородных сила молитв Твоих веселье исполняет, радуйся, яко теми от тины грехов нас изымаешь, радуйся, яко пламени страсти наших угашаешь, радуйся, нечаянную радость верным дарующая. Радуйся, нечаянную радость верным дарующая. Богатечную звезду чудотворную икону Матери Твоей показал еси нам, Господи, ибо взирающе на образ ее телесными очима, умом и сердцем к первообразнее возвышаемся и ею к Тебе востекаем, поющий Аллилуйя. Аллилуйя, Аллилуйя. Видевшие ангели, хранители христиан, яко Божия Матерь поспешествует им в наставлении тех, заступлении и спасении, подчашися сицы возопите честнейшей херувим и славнейшей без сравнения с Серафием. Радуйся Сыном Твоим и Богом вечно царствующая, радуйся Ему всегда в роде христиан всем молине приносящая. Радуйся в христианстве вере и благочестии наставнице, радуйся ересей тлетворных расколов искоренительнице, радуйся от растлевающих душу и тело соблазна сохраняющая, радуйся от опасных обстояний и внезапной смерти без покаяния и святаго причащения избавляющая, радуйся уповающим на тебя живота непостыдный конец дарующая, радуйся и по смерти зашедшую на суд Господень душу пред Сыном Твоим неотступно ходатайствующая,
радуйся Твоим матерним предстательством от вечного мучения сию избавляющая, радуйся нечаянную радость верным дарующая. Радуйся нечаянную радость верным дарующая. Проповедник чудного Твоего милосердия, дарованного некоему человеку беззакону, явися святый Дмитрий Ростовский, иже списуя великое, славное и зрядное дело Божие, в Тебе явленное, предаде письмени и сие дело милости Твоя, в научении и утешении всем верным, да и те во грехах, бедах, скорбях и озлоблениях суще, многожды на всяк день с верою в молитве пред образом Твоим колено преклоняют, и тех из бывшего пьют Богу, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Воссия нам, яку пресветлая заря, чудотворные иконы Твоей Богоматери, прогоняющие тьму бед и скорбей от всех с любовью вопиющих тесицы, радуйся, целительнице наша в болезнях телесных, радуйся, благоутешительнице в печалях наших душевных, радуйся, скорбь нашу в радость притворяющая, радуйся, ненадеющихся несумненною надеждою возвеселяющая, радуйся, алчущих питательнице, радуйся, нагих одеяние, радуйся, вдов утешительнице, радуйся, безматерних сирот, незримой воспитательнице, радуйся, неправедно гонимых и обидимых заступнице, радуйся, гоняющих и обидящих правосудной отмстительнице, радуйся, нечаянную радость верным дарующая. Радуйся, нечаянную радость верным дарующая. Хотя законодавец правосудный Господь сам быть и законоисполнитель, и явите милосердие своего бездну, преклонися на усердной молине Твое, преблагословенная Мати Дева, о человеце беззаконник глаголя, закон повелевает, да сын чтит матерь, а сын Твой, ты же мать моя, аз тебя должен чтить и послушай Твоего моления, буди уба, яко же хощеши, ныне прощаются ему грехи Тебе ради. Мы же, видящи таковую силу молитвы ходатайцы нашей, о прощении согрешений наших, прославе милосердие и неизреченной благоутробе я зовуще, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Новое дивное и славное знамение всем верным явися, яко не токмо матери Твоей, но и пречистому ей лику, на доске изображенному, силу чудотворения даровал еси Господи, сему таинству дивящийся, во умилении сердца вопием к ней таковая, радуйся премудрости и благости Божие откровение, радуйся веры утверждение, радуйся благодати явления, радуйся душеполезных знаний дарования, радуйся душевредных учений низложения, радуйся беззаконных навыков нетрудное преодоление, радуйся слова премудрости просящим дарующая, радуйся несмысленные разумные соделывающая, радуйся чадам неудоб учащимся разум подающая, радуйся юности благая охранительнице и наставнице, радуйся нечаянную радость верным дарующая. Радуйся нечаянную радость верным дарующая. Странное и ужасное видение бысь некоему человеку беззакону, показуя ему благость Господню, предстательством Богоматери грехи Его прощающую, сего ради оттоле исправли свое житие, поживи богоугоднее, сицы мы, славные дела и многоразличную премудрость Божию в мире и жизни нашей видящие, устранимся земные суеты и излишних житейских попечений, и ум, и сердце наше на небеса возведем, поющий Бог, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
вся в вышних пребывающей, и нижних никак уже отступила иси, премилосердая Царица небеси земли, аще бо по успени Твоим, и взошла иси на небеса с пречистою Твою плотью, обачи грешные земли не оставила иси, являющийся причастница промышления Сына Твоего о роде христианстве, сего ради Тя подолгу ублажаем. Радуйся сиянием пречистой души Твоей, всю землю просветившая, радуйся чистотою телеси Твоего, вся небеса возвеселившая, радуйся промышлению Сына Твоего, о роде христианстем, святая служительница, радуйся во всем мире усердной предстательнице, радуйся всех нас при кресте Сына Твоего усыновившая, радуйся всегда матерней любовь к нам являющая, радуйся всех даров духовных и телесных, независимой подательнице, радуйся благ временной ходатайце, радуйся двери Царствия Христова верным отверзающая, радуйся и на земле чистого веселья сердца их исполняющая, радуйся нечаянную радость верным дарующая. Радуйся нечаянную радость верным дарующая. Всякое естество ангельское удивися делу Твоего милосердия, Господи, яко даровал иси талика твердую и теплую заступницу и помощницу роду христианскому, нам невидимо с пребывающую, слышащую же Тебе поющих, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Дети многовещаннии, но не богопросвещеннии, суесловят, яко поклонение святому образу акибы поклонение идолу есть, не разумеет бо яко честь святому образу воздаваемая, на первообразное восходит, мы же не токмы сия добрые ведущие, но и от верных человек, о многих чудотворениях от лика Богоматери слышащие, и сами поклонением Ему потребные ко времени и вечной жизни приемлющие, с весельем Богородицы взываем, радуйся, як от священного лика Твоего чудеса деются, радуйся, яко утаися премудрости благодать сия от мудрых и разумных века сего, радуйся, як открыся там младенцем в вере, радуйся, яко прославляющих Тя прославляешь, радуйся, яко отвергающих Тя пред всеми посрамляешь, радуйся, яко от потопления огня и меча, от смертоносной язвы, от всякого зла прибегающих к Тебе избавляешь, радуйся, яко вся болезни человечества, душевной и телесной милостивно врачуешь, радуйся, яко праведный гнев Божий на нас Твоим молением скоро утоляешь, радуйся, яко Ты иси тихое пристанище от бурь плавающим по морю житейскому, радуйся, яко и по конце житейского плавания нашего надежно приводишь и нас в необуреваемую страну Царствия Христова, радуйся, нечаянную радость верным дарующая. Радуйся, нечаянную радость верным дарующая. Спасти хотящий человека некого беззакона от заблуждения жизненного пути его, дивное видение от пречистные иконы Твоя показала иси ему, преблагословенная, да чудо виде покаяться, и из глубины греховные, милосердным промышлением Твоим воздвигнутый вопиет Богу, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Стена иси Девам, Богородице Дева, и всем к Тебе притекающим, ибо небеси и земли Творец, селивайся во утробу Твою, и от Тебе родивайся, явися Преснодеву, стража девства, чистоты целомудрия, и сосуд всякие добродетели, и всех возглашать и Тебе научи. Радуйся, столб и ограждение девства, радуйся чистоты и целомудрия, незримая охранительнице, радуйся, добрая девам наставнице, радуйся, невест благая украсительнице и споручнице, радуйся, всежеланное совершение благих супружеств, радуйся, матери детородящих, скорое разрешение, радуйся, младенцев в воспитании и благодатное хранение,
радуйся без чадных родителей, плодами веры и духа веселящая, радуйся матери скорбящих утешения, радуйся тайной веселья чистых дев и вдовиц, радуйся нечаянную радость верным дарующая. Радуйся нечаянную радость верным дарующая. Пение всеумиленной, приносящей те недостойней, просим Тебе, Дева Богородицы, не презри гласа рабов Твоих. К Тебе, Бо, в напастях и скорбях прибегаем, и пред Тобою в бедах наших слезы проливаем, поющие Аллилуйя. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Светоподательную свящу, сущим во тьме греха и юдоли плача явившуюся, зрим святую Деву, духовный Богонь молитвы своих, наставление утешения возжигающие, приводит к свету невечернему всех, воззваньми почитающих Юсимии. Радуйся луче солнца правды Христа Бога нашего, радуйся нечистую совесть просвещающая, радуйся тайное неудопредвиденное, вся добрее ведущее и им же подобая сказующая. Радуйся лживых провидцев и суетное гадание прострамляющая, радуйся в час недоумений мысль благу на сердце полагающая, радуйся в посте молитве и богомыслии пребывающим признас пребывающая, радуйся верных пастырей церкви ободряющая и вразумляющая, радуйся богобоязненных иноков и инокинь присное утешение, радуйся кающихся пред Богом грешников непостыдной заступнице, радуйся всех христиан теплой ходатайце, радуйся нечаянную радость верным дарующая. Радуйся нечаянную радость верным дарующая. Благодать Божественную спроси нам у Сына Твоего и Бога, простри нам руку помощи, отжени от нас всякого врага и супостата, умири нашу жизнь, да не погибнем люте, без покаяния, но прими нас в вечные кровы Богородительницы, да радующийся поим Богу, Тобой нас спасающим, Аллилуйя. Аллилуйя, Аллилуйя. Поющий неизреченное, Матерне Твое милосердие к человеку беззаконному, восхваляем Тебя все, яко твердую предстательницу за нас грешных, и поклоняемся Тебе, о нас молящийся, веруем Бо и уповаем, яко и спросишь у Сына Твоего и Бога, благая временное и вечное всем, с любовью вопиющим тесице, радуйся всех наветов и искушений от мира плоти и дьявола, находящих попрание. Радуйся нечаемое примирение ожесточенно враждующих. Радуйся недоведомое исправление нераскаянных грешников. Радуйся изнемогающих от уныния и печали и скорой утешительницы. Радуйся благодати ее смирения и терпения нас снабдевающая. Радуйся, клятва преступлений и неправедных стяжаний, всенародное обличение. Радуйся от домашней брани вражды, единокровной миром и любовью ограждающая. Радуйся от пагубных начинаний и несмысленных пожеланий нас, незримо отвращающая. Радуйся во благих намерениях наших пресной споспешнице. Радуйся в час кончины всем нам помощнице. Радуйся нечаянную радость верным дарующая. Радуйся нечаянную радость верным дарующая. О всепетая Мати, невместимого Бога в чреве вместившая и радость всему миру родившая, нынешнее прими пение, вся наша печаль на радость приложи, и от всякие избави напасти всех, и будущие изми муки о Тебе вопиющих. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. О всепетая Мати, невместимого Бога в чреве вместившая и радость всему миру родившая,
нынешнее прими пение, вся наша печаль и на радость приложи, и от всякие избави напасти всех, и будущее изми муки о Тебе вопиющих. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. О всепетая Мати, невместимого Бога во чреве вместившая и радость всему миру родившая, нынешнее прими пение, вся наша печаль и на радость приложи, и от всякие избави напасти всех, и будущее изми муки о Тебе вопиющих. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Ангели праведных душ и удивишися, егда предстала еси пред Сыном Твоим и Богом, и многим молением ходатайствовала еси о человеце, присно во гресех пребывающем, мы же, очима веры таликое Твое благоутробе зрящее, со умилением взываем тесице, радуйся молитвы всех христиан приемлющая, радуйся и самых отчаянных грешников, моление не отвергающая, радуйся к Сыну Твоему о них пристательствующая, радуйся нечаянную радость спасения им подающая, радуйся пристательством Твоим весь мир спасающая, радуйся вся наша печаль утоляющая, радуйся, Мати всех Бога, озлобленных душ утешающая, радуйся, житие наше, добре устрояющая, радуйся, избавление от грехов всем человекам принесшая, радуйся, радость всему миру родившая, радуйся, нечаянную радость верным дарующая. Радуйся, нечаянную радость верным дарующая. Избранной от всех родов Божией Матери и Царицы, явившейся иногда к человеку беззакону, воеже отвратите его от пути нечестия, благодарственное пение приносим Ти, Богородительнице, Ты же, яко имущее милосердие неизреченное, от всяких нас бед и грехов свободи, дозовем Ти. Радуйся, нечаянную радость верным дарующая. Радуйся, нечаянную радость верным дарующая. О Пресвятая Дева Всеблагага, Сына Мати Всеблагая, Грады и святаго храма сего покровительницы, всесущих во грехах, скорбях, бедах и болезнях, верной предстательницы и заступницы, прими молебное пение сие от нас, недостойных раб Твоих, Тебе возносимые, и якоже древли грешника, на всяк день многожды пред честной иконой Твоею молившегося, не презрел Иси, но даровал Иси ему нечаянную радость покаяния, и преклонил Иси Сына Твоего многим и усердным к Нему ходатайством, к прощению сего грешного и заблудшегося, такой и ныне не презри молини нас, недостойных рабов Твоих, и умоли Сына Твоего и Бога нашего, да и всем нам, с верою и умилением поклоняющимся пред целебоносным образом Твоим, дарует нечаянную радость, грешникам, погрязшим во глубине зол и страстей, вседейственное вразумление, покаяние и спасение, сущим в скорбях и печалях утешение, обретающимся в бедах и озлоблениях совершенное сих избытие, малодушным и ненадежным надежду и терпение, в радости и изобилии живущим, непрестанное благодетелю Богу благодарение, бедствующим милосердие, сущим в болезни и долгонедужии, и оставленным врачами, нечаемое исцеление и укрепление, и ждившим от недуга ум, ума возвращение и обновление, отходящим в вечную и нескончаемую жизнь, память смертную, умиление и сокрушение о грехах, дух бодр и твердый на милосердие судьи и надежду, о Госпоже Пресвятая, умилосердися во всех чтущих всечестное имя Твое, и всем яви всемощный покров Твое заступление,
о благочестии, чистоте и честнем жительстве пребывающие, до скончания их во благости соблюди, злые благи сотвори, заблудшие на путь правый настави, всякому делу благому и Сыну Твоему угодному споспешествуй, всякое дело злое и богопротивное разруши, в недоумении и трудных и опасных обстояниях, обретающимся незримую помощь и вразумление с небеси не спасли, от искушений, соблазнов и погибели спаси, от всех злых человек и от врагов видимых и невидимых защити и сохрани, плавающим с плавой, путешествующим с путешествуй, сущим в нужде и глади буди питательнице, немущим кровой пристанище буди покров и прибежище, ногим подайши деяние, обидимым и неправедно гонимым заступление, клевету, поношение и хуление терпящих незримо оправдай, клеветники и хулители пред всеми обличи, ожесточенно враждующим нечаемо подашь примирение и всем нам, друг ко другу любовь, мир и благочестие и здравие с долгоденствием. Супружество в любви единомыслие сохрани, супруги во вражде и разделении сущие умири, соедини я друг ко другу и положи им союз любви неразрушимой. Матерям детородящим скорой подашь разрешение, младенцы воспитай, юные уцеломудри, отверзи им ум к восприятию всякого полезного учения, страху Божию, воздержанию и трудолюбию настави, от домашней брани и вражды единокровной миром и любовью огради, без матерних сирот буди мати, от всякого порока и скверной отврати я, и всему благому и богоугодному научи, прелещенный же его грех и нечистоту впашия, скверну греха отъявший, из бездны погибели изведи, вдов буди утешительница и помощница, старости буди жезл, от внезапной смерти без покаяния всех нас избави, и всем нам христианскую кончину живота нашего, безболезненную, непостыдную, мирную, и добрый ответ на страшном судище Христове даруй, приставшийся в вере и покаянии от жития сего, со ангелы и всеми святыми жить и сотвори. Скончавшимся внезапную смертью милостиво быть и Сына Твоего умоли, и о всех усопших и жени ему сродников, о покоении Сына Твоего умоляющих, сама буди непрестанной и теплой молитвенница и ходатайца, да все на небеси и на земле ведется, яко твердую непостыдную предстательницу рода христианского, и ведущая славит тебя, и тобою Сына Твоего, с обезначальным Его Отцем и единосущным Его Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь.